По книге я отвечу. Первая книга переиздаваться. Нет. Мы не будем переиздавать первую книгу, это уже библиографическая редкость. Она уже... Нет, она уже все. Она уже... В электронном виде она выложена. Это очень сильная книга, она сработала. Я ей горжусь этой книгой. Она написана кровью сердца. Но она все, ну что, время ушло, она 2004 год. Давайте, кому надо, если нет вопросов, давайте, кому надо, я книжку подпишу. И еще отвечу на вопросы.